Hello everybody, I'm a student, hello friends. Осталось совсем немного времени до ответного хода, который можно нам дать в ответ на санкции, расширяющие санкции США. Кто является, как говорится, под ударом? Оставлен уже США ставит шах, как говорится, самому президенту Российской Федерации и его ближайшему окружению, то есть команде, которую он создал, создал его окружение и команде, которую создала, ну, коллегия ФСБ, фактически. Удар-то по этой команде. Потому что все олигархи, в основном, они работники. Ну, не считаясь, вот я в тот лекции говорил, что все наше достояние народа, оно делилось на три части. Одна часть была партийной номенклатуре, вот это вот, который во Франции Керимов, там он, сын партийной номенклатуры, арестован. Вторая часть это силовикам, из них львиная доля КГБ, бывшему работнику КГБ, ныне ФСБ. И третья часть бандитов. Бандитам. Ну, те, которые были связаны с организованными преступными группировками и приближенными деятелями в законе находящимся, близко расположенными. Ну, это там вот разные, которые около Березовского крутились, около Скотча крутились и других миллиардеров. И кругом они и устраивали бандитские перестрелки в 90-х годах, делят там уже эти вот куски, остатки, которые выбрасывала администрация и силовики, а вот эти остатки бандиты делились в кровавых разборках. И вот это, значит, вся система, она подпадает под удар. Из-за чего? Из-за закона США, который подписал обмытый шампанским Трамп, которого обмыл Жириновский депутат, недавно его обмывал шампанским. Вот этот обмытый шампанским депутат, он подписал этот закон 2 августа. Законы, там закон-то очень пространный. Там Иран затрагивается, Северная Корея затрагивается. И конечно, Российской Федерации там немножко посвящено, но крупный такой, крупными мазками. Если кто чего поймет, я сейчас попытаюсь включить это дело, и вы сами послушаете, как звучит этот закон в переводе, то есть в произнесении переводчика Гугла, то есть от Гугла, как звучит этот закон. On OLIGARCHS and PARASTATAL entities of the Russian Federation, a less than note, consultation, greater than in general, not later than 180 days after the date of the enactment of this act. The Secretary of the Treasury, in consultation with the Director of National Intelligence and the Secretary of State, shall submit to the appropriate congressional committees a detailed report on the following. 1. Senior foreign political figures and oligarchs in the Russian Federation, including the following. Page 131, stat 923, an identification of the most significant senior foreign political figures and oligarchs in the Russian Federation, as determined by their closeness to the Russian regime and their net worth. B. Less than note assessment.
Vladimir Putin, greater than an assessment of the relationship between individuals identified under subparagraph A, and President Vladimir Putin or other members of the Russian ruling elite. C. An identification of any indices of corruption with respect to those individuals. D. Note. Estimate, greater than the estimated net worth and known sources of income of those individuals and their family members, including spouses, children. Parents, and siblings, including assets, investments, other business interests, and relevant beneficial ownership information. E. An identification of the non-Russian business affiliations of those individuals. 2. Note. Assessment. Greater than Russian parastatal entities. Including an assessment of the following. A. The emergence of Russian parastatal entities and their role in the economy of the Russian Federation. B. The leadership structures and beneficial ownership of those entities. C. The scope of the non-Russian business affiliations of those entities. 3. The exposure of key economic sectors of the United States to Russian politically exposed persons and parastatal entities, including, at a minimum, the banking, securities, insurance, and real estate sectors. 4. The likely effects of imposing debt and equity restrictions on Russian parastatal entities, as well as the anticipated effects of adding Russian parastatal entities to the list of specially designated nationals and blocked persons maintained by the Office of Foreign Assets Control of the Department of the Treasury. 5. The potential impacts of imposing secondary sanctions with respect to Russian oligarchs, Russian state-owned enterprises, and Russian parastatal entities, including impacts on the entities themselves and on the economy of the Russian Federation, as well as on the economies of the United States and allies of the United States. B. Form of report. The report required under subsection A shall be submitted in an unclassified form, but may contain a classified annex. C. Definitions in this section. 1. Appropriate congressional committees for term back, quote, appropriate congressional committees means A. The Committee on Banking, Housing, and Urban Affairs, the Committee on Foreign Relations, and the Committee on Finance of the Senate, and B. The Committee on Foreign Affairs, the Committee on Financial Services, and the Committee on Ways and Means of the House of Representatives. 2. Senior foreign political figure, the term back, quote, senior foreign political figure, has the meaning given that term in section 1010.605 of Title 31. Code of Federal Regulations, or any corresponding similar regulation or ruling. Ну вот, тут что-нибудь понятно было или нет?
Вот, видимо, наверное, понятно, в чем дело состоит. Вот кто не врубился в этот язык, то могу тут объяснить, что санкции будут изучены, все моменты, которые касаются связи Путина, его ближайшего окружения, их родственников, дочерей, сыновей, сестер, жен, там и всех других ближайших родственников, их общие вклады в эти связи, все сетевые связи, не только внутри страны, но и Соединенными Штатами, с другими странами, что было связано, эти структуры. Определяется, значит, порядок хищения вот этой группы и суммы вывода за границу – 1 триллион долларов. Но это уменьшенная такая сумма, она, видимо, это США требует вот 1 триллион, чтобы удержаться вот этой группе власти тут вот в России. То есть заплатят триллион, можно так понять, как шантаж, что ли. Это сумма мелкая. На самом деле за границей где-то уже насчитывают 20 триллионов собственности российской, на 20 триллионов, как минимум. И вот, что хотелось бы, кто попадает под эти санкции, новые санкции. Осталось же, что если 2 августа, там август, сентябрь, октябрь, ноябрь, уже 120 дней прошло. Значит, осталось 60 дней, где-то около 60 дней, там, декабрь, январь, а в феврале уже должен быть этот доклад представлен во все организации, там, в Сенат, в Верхнюю, Нижнюю палату, президенту, в экономическую блок Америки. Этот доклад про кого? Кому тут объявлен шахта? Вот самое вот по панамскому делу. Начнем мы рассматривать потихоньку вот эти фигуры все и поясним, кто же такие вот олигархи у нас, приближенные к телу-то. Но самого-то мы не будем рассматривать, мы его рассматривали неоднократно здесь. Вот и кадры решают все, и президент Российской Федерации эффективность. Оценка критерий эффективности работы президента. И другие у нас несколько ряд есть по президенту, есть анализ. Мы рассмотрим вот это окружение. Ну, с панамским делом связано вот имя такое вот Ралдугин, да? Сергей Павлович, да. Вот это, он с 51 года рождения, в сентябре. Видите, талантливый человек. Вот его матрица. У него нету никакого эр-комплекса, это первый раз я ошибся, а тут вот эта вот матрица его на самом деле. У него что есть? 3 единицы, это лояльный человек, логика большая, аналитический ум большой, ну, чистый математик или музыкант, это близко, музыкант, математик, это одинаковые дары почти. Единственное, что тут есть, вот мизантропия большая, 7. И 2 восьмерки. Хороший человек, отзывчивый, но под управлением непорядочных людей. То есть часто идет под управлением, под влиянием, вернее. Точнее, непорядочных людей. Нету везухи, ну видите, попался в эти списки. И нету привязки к земле. Вот такие у него прекрасные человека. А чем он отличается? Почему он связан-то? Сюда вошел, потому что его брат учился вместе с Путиным. Старший брат учился вместе с Путиным в институте КГБ, в краснознаменном институте КГБ СССР. Вместе они учились и дружили, и друзья они вот с Ралдугиным. Там что-то 2 миллиарда вырисовывается. Дальше вот Ковальчук. Посмотрим Ковальчук. Он что же миллиардер? Тоже известный на слуху у всех, видите, Ковальчук Юрий Викторович. Он 51 года рождения, 25-7 июльский человек. Видите, это уже R-комплекс. 22 двойки, нулевка. И уже скрытый, так, близкий к эгоизму характер. Хотя вот мизантропии нет, это скорее R-линк, чем R-комплекс. Ну, тоже, видите, 2 тройки, аналитический ум, 2 пятерки. Вот, видите,
так же, как в США, там, с двумя пятерками руководители все идут. И тут у нас тоже стали такие появляться олигархи, да? Ну, это и не зря, потому что там кадры-то выбирают, они, правда, не учитывают то, что вот тут вот связка такая есть. Но он все время занимался физкультурой, ну, спортсмен, поэтому здоровье свое укреплял. Ну и по слухам он еще в первом главном управлении КГБ работал. Хотя он это вроде как отрицал. А, нет, он физико-техническим, это другой, физико-технический институт имени Иофи работал. Ну вот брат у него есть, Ковальчук, он Курчатовским институтом во главе, это было инициатором из-за того, что вот не выбрали в академики, то есть в эти президенты. Он выкинул клич, что академия должна быть разрушена, как этот Карфаген. То есть фактически он вот реорганизация от академии с его подачи была устроена из-за обиды, личной обиды. И вот этот брат его, вот этого, этот Ковальчук Юрий Викторович, он младший, а старший в Москве, тут вот, и тот и Иофи закончил, и тот физик. То есть один и оба пошли сейчас вот по финансам. Тот тоже финансов, леса воротило финансовый. Фактически наукой не занимаются. Одни вот эти пузыри, эти воздушные, пускают разные элементы в атмосферу, вплоть до Европы дошло. Вот, то есть такой вредительством занимаются они в этом физико-техническом институте. Вот, и вместе вот был, мы в прошлый раз рассказывали, вот этот вот был то Кириенко. Вот эти кириешки, они летят в воздухе от этой всей системы. Все вот эти Кириенко, кочевые народы, им на землю наплевать, они готовы все засрать. И вот такой вот Ковальчук, вот у него уже, видите, связка такая, а так матрица очень хорошая, и он как раз с Путиным вместе они организовывали вот это Садовое товарищество озера. И там еще братья Фурсенки были в учредителях, и сам Владимир Владимирович, вот это вот они организовывали такое Садовое товарищество озера, вокруг которого много хороших вот людей таких группировалось. Вот этот Севморпутибанк, еще вот Ротенберг, вот тоже, он же близок тоже к телу. Вот он, Ротенберг. Он попадет тоже в эту список, попадет. Чем отличается Ротенберг? Он рожден 15.12.51 года. То есть он в команду EBD-15 входит, про которую мы говорили, зондеркоманда EBD-15, то есть вот такая, заговор, как говорится, теория заговора, такая была лента у нас, теория заговора, и вот в ней мы говорили про это EBD-15, про этих людей, плюс еще вот R-комплекс, тут мало того, что EBD-15, но если, допустим, Сатановский, он скрытый, у него нет в матрице этой R-комплекса, но он рожден 15-го тоже числа. Пропагандон есть, сатановский такой. И вот, а этот прямо в открытую тут накладка получилась. Очень крутой человек. И с генеральским характером этот Ротенберг. Командует банком вот Северно-Морского пути. СМП-банк. R-комплекс, вот. Что тут можно про него еще сказать? Я особо-то про них распространяться не буду. Наша задача, как и прежде, вот показать, что в основном руководстве работают люди, которые получились путем скрещивания. Вот как вот мы на дикую яблоню прививаем, допустим, культурную яблоню, допустим, этого рептилоида. У нас получается плодоносящее такое талантливое что-то. То есть рептилоид получается. По виду вроде человек, ну, как мы его воспринимаем. А там, как на самом деле, у нас зрения не хватает, чтобы объективную картину-то. Но, во всяком случае, вот Пифагор-то нам дает, он открывает.
Это и есть тот наши очки, которые позволяют разглядеть. Он нам дает эти очки, которые позволяют разглядеть, смешанный человек, то есть культурное дерево, или как вот мы с вами, тут многие дички на земле, вот дички такие мы. Следующий товарищ Сечин. Вот товарищ Сечин, он же тоже с Питера с ним. Как только Собчака прокатили, и Путин подал на отставку, начал переезжать в Москву, так он захватил с тобой Сечина. А чем Сечин отличался? Он работал замом по внешним связям, в отделе внешних связей, где-то там, в институте тоже в каком-то. То ли даже в Горном институте, где Путин защищался. И вот связи с городами между... А Путин тоже одно время был замректора по связи, международным связям в Питере. И вот они тут где-то пересеклись, и с тех пор стали дружить, и он его, Сечина, взял с собой в команду. И вот там тот товарищ пригласил к себе, который Кремль-то отделывал. Не помню сейчас фамилию, но вы, наверное, знаете этого товарища. Вот он поехал туда и фактически... ему там предоставлена была Сечину эта работа. Он много работ тоже прошел, но у него, кстати, биография очень хорошая. Он военнослужащий был, ПВО там в армии, в Африке там воевал, чуть не где-то там стоял на точках на этих, на ПВО. Славная биография, тоже приличный человек. 7-9, ну, 9 мы знаем, все талантливые люди рождаются. 1960 года родился. Тоже есть серкомплекс. И тоже скрытый, такой эгоистический, фактически близкий к эгоистическому. Здесь уже типичный серкомплекс, и шестерка, мизантропия присутствует. Плюс вот эта вот очень такая общительность, приятный в общении человек, очень умный, 3-9. Ну и тройка есть, и пятерка, семерка. Ну, матрица в основном вся прекрасная, кроме вот этого вот вещи такой, R-связки, про которую мы уже говорили, что для человечества оно лично ничего, для простых, вот, как для подвоев, как для нас, да? Что у него там, скандал был с яхтой, вот эта принцесса Ольга, и со второй женой вынужден был из-за этой яхты разойтись. От первой жены дочь и сын, а второй жены дочь. Ну, все вроде пристроены очень прекрасно. Они есть. Вот их тоже будут рассматривать, вот этот список включат. И там сколько у них чего, откуда, и работали. А работала ты летом, да? Спросят каждую дочку и сыночка. Вот товарищи тоже очень приличные. Чемизов. Тоже с такого же года ровесник Путина. 20 августа рожден. Тоже мы видим здесь связку Чемизов. Связку. И видим крайне этот утонченный эгоизм у него уже 1. И плюс к тому же у него 4 двойки. То есть он является батарейкой для вот этих сатанинских сил. Тоже, видите, 2 пятерки. А у этого 1. А вот у тех было по 2. Ну ничего, 2 девятки, зато умный человек, 8 есть, 7. Но нету мизантропии, то есть он к людям более лоялен, хотя он эгоист. А вот батарейка для темных сил. Что это, Ростех Чемизов-то? И генерал-полковник. Ну то что он тут вот? А чем он, почему близок к телу-то оказался? Потому что их не жены были подруги. Любочка Чемизова и Людочка Путина, они были подруги. И вот сейчас и тот развелся, и тот развелся. И у него сейчас уже 2-я жена у Чемизова. И 4 детей от 2 жен у него, у Чемизова. Еще и падчерица есть. Вот таким образом. То есть тоже очень порядочный человек, ну вот попал в этот список. Якунин, следующий тоже приличный человек, 48-го года рождения. Видите, Владимир Иванович Якунин.
30 июня 48 года. Вот такой вот братанок. Тоже вот этот, близкий к эгоистичному, две единички. Но у него здоровье зато, вот какой, две четверки. И все, он ни R-комплекса нету. Видите, прекрасная матрица Якунина. Единственный вот минус, это у него, он деструктор, у него минус один. Определитель минус один. И видите, как этот определитель наш тоже работает. Почему? Потому что прекрасно было преуспевающее экономически обусловлена эта дорога, РЖД была прекрасной, давала огромные доходы и все такое прочее. Поставили вот этого Якунина, и он развалил все нафиг эту дорогу, РЖД. И при нем даже взорвали этот поезд Москва-Ленинградскую, электричку эту. Сапсан взорвали там, или какая там, Красная Стрела, типа такого. Была знаменитая катастрофа. Это при нем все это было. Все вот эти железнодорожные крупные, это было при нем. У него какая траектория? Он окончил вроде бы как военмех он окончил. Он военмех окончил и инженер-механик по разработке и эксплуатации ракет дальнего действия. Ну, мы знаем, что дальше он уже пошел, школу экономическую закончил, его сразу же оформили. Дал подписку на офицером каким-то стал. Военным, как офицер, по 22 года служил в КГБ, выполняя различные там задания, под прикрытием служил в этом КГБ, как разведывательную деятельность вел, 22 года в разведке. После этого вот он начал железную дорогу разваливать. Ну, по специальности этому близко, вот военная часть это. Почему? Потому что он, там же ведь начали снова разрабатывать эту систему, которую порушили, порезали стратегические на железнодорожном составе, пусковые, маскируются под под железнодорожный вагон. И незаметно они везде курсируют, эти вагоны, и фактически их засечь нельзя, и прекрасное дело. Вот, наверное, поэтому развалилась система, потому что они начали очень срочно восстанавливать вот это вот. Все деньги были направлены туда, и плюс для того, чтобы международное вот это лицо свое, они начали вкладывать в религию, то есть в православие. Он русский мир начал такие организации создавать, русский язык там, вкладываться в восстановление церквей, которые находятся на территории Израиля. Там в Иерусалиме много церквей восстанавливал и вкладывал туда деньги, эти вот железнодорожные деньги-то. Ну, не считай там своих-то он ребята, кто-то он обеспечивал хорошо, там у него и сын. Сын старший в Лондоне, кстати, живет. Младший сын работал в Гунвор, такая знаменитая, всем известная компания Гунвор, через которую многие олигархи прошли. И вот, и фактически он еще работает сейчас, помогает старшему сыну в Лондоне, в его ферме тоже числится, работает. Руководитель какой-то там отделения в его фирме, старший лондонский. Живет он в окружении там тоже других больших, хороших, приличных иностранных людей. Хорошую занимает территорию. И ферма там, собственно, у него есть. Инвестиционная, кстати говоря. Вот это по детям, то есть они тоже попадают в этот, получается, список, они все это попадут и должны будут это все раскрыть. Значит, у нас Якунин, он отличился тем, матрица-то работы, определитель, самое главное, мы проверили определитель. По всем отзывам, у него негативные, по работе в РЖД у него все негативные отзывы. Несмотря на то, что он работал там по контракту, 3 года потом ему продляли, он еще там работал, еще работал и так далее. Вот это, значит, военмех такой работал, он там накачал средства. Порядок, ну, работу определенную провел, значит, и дальше Миллер. Ну, что тут?
Миллер-то. Но Миллер это уже чистый эр-комплекс. Чистый эр-комплекс. Газпром. Он уже давно сидит на этом Газпроме. 62-го года рождения, молодой еще товарищ. 31-го рожден, января 62-го года. И у него есть вот эр-комплекс. Любит на конях кататься. Всадник без головы. Но у него голова-то есть, вот генеральская, у него 4 единички. Две двойки энергетика есть, и нолик. Так, а шестерочка, вот аналитический ум, и пятерка есть, все схвачено, семерка, восьмерка, девятка. Ну, кругом порядочный человек, если прибавьте еще вот этот эр-комплекс, который, наверное, только таланту добавляет, и в команду в эту благодаря можно включиться. Следующий товарищ, вот тоже он близкий, он тоже он такого же возраста, тоже ровесник Путина, Тимченко, 52-го года рождения. Тоже чистый эр-комплекс. Вот видите, две двойки, тоже нулевка и уже девятка, мизантропия. И в то же время у него есть такая вот крайне жестокий человек. Три, то есть шесть единиц у него, крайняя жестокость. И по сексу у него на самом деле это есть возможность перебирать. Эр-комплекс. Я не уточняю там эти все друиды, нам это не надо. Вот КГБ-то, который его, говорят, что он в первом главном управлении КГБ служил. Но он это отрицает. Сам отрицает, еще маскируется, как говорится, да? Но сколько он там собственности владеет, это... Посмотрите, в Википедии уже все перечислено там. Сколько акций у него, из каких компаний, сколько акций есть. Токарев. Ну, Токарев тоже. Это Эрлинг. Знаете, Токарев. Этот 50-го года, даже на 2 года старше лидера. Вот у него тоже батарейка, он 4 двойки, нулевка, но он нету мизантропии. И лояльный человек 3 единички. Ну, по сексу нормально у него, все нормально, кроме вот нету здоровья и нету порядочности, восьмерки нету. И очень скрупулезный человек, вот вместо тройки нулевка, это он любит в зеркало смотреться, ведь и вата выражается, и всякую тонкую работу делает скрупулезно и точно. Вот такой вот Токарев. То есть мы видим опять Эрлинг среди наших близких к телу олигархов. Ну, если, кстати, вот везде найдется в любом болоте, в любом озере, и что-то какая-то рыбка положительная найдется. Вот среди них, смотрите, Мордашов. Вот Мордашов, у него никаких комплексов нету, кроме мизантропии, шестерка. Особенно людей. Ну, он это наследственный металлург, он там по металлургии у него и отцы, и вроде деды работали по металлургии. Вот у него все есть для этого. И дельта у него, смотрите, продолжатель рода, то есть хранитель вот этих традиций. Дельта равно нулю, он хранитель. Человек на своем месте. Мордашов, а может ни за что пострадать. Хотя все у него красиво, но в то же время тут самое главное зарубежная собственность. Ведь уже Владимир Владимирович предупреждал, что, ребята, гоните все опять сюда. И вот они это просрали все. И сейчас даже вот Керимов нужен был во Францию. Мы про него рассказывали. Это. Керимов-то миллиардер, который знаменитый, недавно мы рассказывали. Он во Франции вынужден был вот эти деньги все превращать в недвижимость. Он скупал эту недвижимость и опять же продавал. Ну, так же нельзя сразу так быстро, ведь его же сразу и ущучили. Но там вариант может быть какой, что он немножко где-то там закопался, может быть, он и специально это сделал, чтобы привлечь, чтобы там остаться, основные богатства у него будут нормально. По какому-то делу, допустим, его там проведут, все, и он там зацепится, а дальше его как своего там примут, он им там всем раздаст по подаркам и останется там, вдали от этой
нашей хромой уточки с ее домиком, вот, домиками. Отойдет он как бы в этот список, чтобы не попасть. Февральский список. Вот в февральскую революцию в эту не влететь. Может быть, такой вот хитрый ход был у этого Керимова. Дальносрочная перспектива. Вот. Михельсон, вот кто такой, вот Михельсон еще есть. Ну, это тоже чистый эркомплекс. Видите? Тоже миллиардер, в списке Forbes стоит. Это генерал из них, генерал. Тоже две пятерки, две тройки. И под управлением непорядочных людей. Две восьмерки. Это уже все. И нету везухи, и нету здоровья. И семерка, вот видите. Ну, а так вот все остальное, все прекрасно для этого дела, для бизнеса. Свои люди, да? Лисин, следующий. Тоже известный, тоже список Forbes занимает место высокое. Вот он, с какого года у нас? Он с 56-го года, помоложе. Вот, 7-го, 5-го, майский. Он вампир плюс R-комплекс. Вот у него. И нулевка двоек нет, и здоровья нет. Это вампир. И мизантропия огромная. Ну, ведь и как стандартные две пятерки, ну, как звездочки на погонах. И две тройки. Две шестерки заземленный человек. И у него еще есть, видите, пятерочка. Он Матильду любит искусство. Там балет. Вот это у него как искусство идет. Но мы это дело не рассматриваем, мы с уважением к ним относимся, потому что они же, ну, культурные растения у нас, окученные все, обнесенные навозом, собственностью, там, бумажками цветными всеми, зелененькими, розовенькими, красненькими. У них там комнатки этих денег, и там, и там, и там по всем странам лежат. Вот у этого же там во многих странах, на островах у Мордашова там, в 10 странах, по-моему, дворцы у этого Мордашова. Вот Усманов, ну, про него уже мы говорили, когда в связке с Навальным, там он судился с Навальным, и мы такой баттл рассматривали. Баттл Усманов с Навальной. Вот он, Усманов. Ну, тоже вот вампир плюс R-комплекс. И восьмерка, и он, у него 5 девяток, видите, это вообще суперчеловек, ясновидец. Ну, огромная память и огромный великолепный ум и память. Усманов, это он далеко пошел. И, может быть, пошел бы еще, если бы его тут Навальный там где-то не остановил чуть-чуть. Ну, а сейчас уже вот занялся, им занялся этот Конгресс США. Олег Перов. Валит Юнусович, да? Валит Юнусович, по-моему, 50-го года рождения, 1 сентября, тоже опять талантливые люди, все в сентябре, вот он, видите, чистый R-комплекс, и у него уже три пятерки, он тоже ясновидец-то, вперед-назад все видит, и все остальное у него в порядке, ну, всех здесь не нарисовал, всех здесь пятерка, тоже вот Матильды. Пятерка по сексу, любит Матильд. Ну и близкий к эгоистическому характеру, две единички. Восьмерки нету. Ну, на кой им там это? Чувство долга перед Родиной-то, оно на кой ему нужно-то? Вот, Фридман. Фридман, вот подумайте, вот у меня, я все... Можете подумать, что вот я рассматриваю все R-комплексы у евреев. Нет, евреи же тоже у них разные люди-то бывают среди евреев. Вот Фридман, пожалуйста. Никакого R-комплекса нету. Три двойки, обаятельный человек, здоровье хорошее, две четверки. То есть не все евреи рептилоиды, так же, как и русские, так же, как другие народы. Вот. Ну, это обыкновенный еврей, только восьмерки нет. Ну, чувство долга, это да. Кому я должен, я всем прощаю. Прекрасная матрица. Только единственное, что деструктор. Разрушением страны занимаются они. Поэтому у них матрица такая деструктивная.
Видите, страна, экономика рушится, все, только внешний вид, вот. Там вот эти вот плиточки на дорогах, вот эта фигня строится. Строители, строительный зуд колоссальный, там эти здания строятся, тут же рушатся они. И стоят просто незадействованные. Ну, зуд такой строительный есть, и куда девать строителей, они не могут узнать, куда девать людей. Это при такой-то большой территории, людям не обеспечить работу, когда есть по сельскому хозяйству у нас даже ради удовольствия советы выращивай и все, и давай вот такую поддержку, и то будут работать прекрасно. Вот Потанин, мы говорим, вот там еврей оказался, он не рептилоид, а вот Потанин вот русский-то, Владимир Олегович-то. Вот он тоже, пожалуйста, русский. Кстати говоря, видите, интерес какой-то, сейчас расскажу. 3 января он родился, 1961 года рождения. А вот так вот перевернешь, вот, тоже будет 1961 года рождения, видите? То есть, эта дата единственная в своем роде, когда, которая переворачивается, она долго уже такой даты не будет. И, кстати говоря, в этот год, я помню, как раз и старослужащие у нас говорили, что это парад планет был в этот год, 1961. И старослужащие у нас говорили, что, говорит, вот в этот год родится человек, который очень много навредит в стране. То есть, типа антихриста вот родится. В этом, типа, какой-то сынок один из тренировочных антихристов. И вот мы увидели, что такой человек есть. Он даже был одно время 6 месяцев, он был замом, первым замом у Черномырдина. Пролез туда. Ну, его Черномырдин что-то не залюбил, да? Вот. Поэтому вот этот Потанин. Тоже многострадальный человек. И R-комплекс у него. И плюс у него 5 единиц. Вот. 5 единиц. Он самодур. И вот, видите, такой треугольничек интересный с нулевок. Потом поищу я, кто еще такое имеет. В комментариях напишу, если найду. Вот, вот такие вот. А так матрица-то вся прекрасная. Самооценка высокая, все. Целей только много, 5, он распыляется. И то, и то. В семье пассивен и привычек. Очень много привязан к привычкам, он с ними борется. Вот. И следующий есть Мельниченко. Ну, а, да, он молодой, он 72-го года рождения, самый молодой из этих миллиардеров, он Мельниченко. И женат на сербке. Ну, какая-то там Сандра. Сандра. И у него там ребенок есть один от нее, от Сандры, от этой, вот он, Мельниченко. Ну, у него, вот смотрите, 8-3-72 он рожден. Он конструктивный человек. Вот. И не рептилоид. Вот отличается тем. И огромная интуиция, видите, тоже хорошая, бывают люди. Единственное, что у него вот по семье восьмерка. У него тут перебор, тут что у него будет с семьей, я не знаю. Вот. Вот такой вот Мельниченко. Ну и тоже у него по сексу-то пятерка, то есть он эту сербку Матильду ему, да? Вексельберг. Ну это яйца, это мы знаем, да? Праздник у ребят. Олигархи яйцами стучат. Вот он яйцами стучал. Делал вид, что благотворительностью занимается. Вот самодур он тоже. 5 единиц. Тоже он не рептилоид, но мизантроп, восьмерка. Не рептилоид, мизантроп, тоже нету у него чувства долга, и шестерки нету. Привязки к земле. А так у него так матрица тоже вся в порядке. Плюс, кроме того, он деструктор. У него приведенный определитель равен минус 4. Ну как это определяется? Но так-то у него плюс 9, но плюс 9 это обратный, больше 5 не может быть, поэтому 5 от ума, им обратный знак, получается минус 4.
То есть он в разрушении страны вот принимал непосредственно большое. То есть в этом триллионе там его вклад наверняка найдут. Не знаю, вернут или не вернут нам этот триллион-то, который они там насчитали. Вот хан. Хан Батыя, ну не Батыя, он Герман Бурханович. Герман Бурханович. Тоже 61-го. Видите, опять предтеча вот этого антихриста. Вот такие дела. Четыре, он батарейка тоже. Но у него нету R-комплекса, но зато есть вот распутинский комплекс. Вот эти четыре нулевки по диагонали. И плюс еще восьмерки нет. Вот там уже порядочности. А так лояльный человек этот хан. Вот. Батарейка для сатанинских сущностей. Ну, Абрамович, это всем известный. Тоже у него деструктор, он здесь все разрушает, а там создает в Англии все. Здесь туда все возит. Вот он, пожалуйста, Абрамович. Очень харизматичный человек. Говорят, детдомовец. Вот четверка, у него есть здоровье, генеральский характер. Пятерка, логика, семерка есть. Ну, порядочности у них у многих нету. А так вот мизантропия, конечно, есть. Эти люди-то ему противились все тут особенно. В Англии-то хорошие люди. Судился, кстати, он с этим, с бабом Березовским Борисом Абрамовичем. И нету, видите, у него тройки. То есть он скрупулезный такой человек, Абрамович. Он любит смотреться в зеркало, объяснять себе витиевато. И всякую тонкую работу выполняет безукоризненно. И сексом у него в порядке. Хотя тоже он несколько раз там терпел фиаско. Сколько раз там он, 4 или 5, я уже не буду считать, это дело не мое. Вот Прохоров. Ну, Прохоров, он как бы в стороне стоит. Это он европеоид, как бы, Прохоров-то. Он в эту команду не вписывается. Возможно, он туда и не войдет, в этот список. Тем более, они уже заранее дистанцировались, и он, и сестра дистанцировались от этой команды. Ну, я вот его как олигархов включу. Может быть, он тоже его захватит. Видите, он R-связка у него. Две двойки, нулевка. Мизантропии нет, пятерка. Духовность большая. Три тройки. Пятерка есть, семерка. Ну, вот опять восьмерки нет, видите. И плюс вот эта пятерка, видите, она тоже оправдывается. Это Матильда-то, вот эти, секс-то, Куршавель-то, он не зря тут, видите, как работает Пифагор-то хорошо. Сразу разоблачает все это дело-то. Вот еще кто есть, вот Рашников такой, да? Тоже какой-то промышленный. Вот, кстати, тоже хорошая матрица. Вот среди людей, как говорится, суперлюдей появляются обыкновенные люди, вот как мы. Вот Рашников, пожалуйста. Ну, лояльный человек, кроме вот мизантропии. Вот. Ну, у многих миллионеров это. Восьмерка есть, две семерки, хороший игрок. Все прекрасная матрица. Нету только вот привязки к земле нету. И плюс один у него этот определитель. Ну, то есть он конструктор Рашников. Небольшой такой. Ну, рыболовлю мы все знаем. Рыболовлю это там... Такие скандалы у него. Жена сначала 4 миллиарда с половиной. Там еще двум дочкам что-то отцепить. И суды такие были, кошмарные суды этот Рыболовлев прошел. А почему? Потому что у него вот распутинский комплекс. Опять же, вот смотрите. Почему он с женой такой? Вот она его серийный изменщик назвала. Это есть серийный убийца, а он серийный адюльтерщик. Вот эти нулевки распутинские, они об этом и говорят. Плюс вот эти, у него энергетика большая, 4 двойки, он батарейка для этих всех проституток-то. И это генерал, он генеральская. И вот смотрите, у него чубайшевские 3 шестерки появились. То есть он выбирает случайных людей, которые совсем для дела не нужны. 66-го года рождения, 22-го, 11-го, 66-го. Видите,
три пары цифр одинаковые. 2, 2, 1, 1, 6, 6. Ну, вот скотч, которого подозревали корреспонденты, но у них он в суд выиграл, что они его там написали статью, вот скотч там, это Алексей Владимирович, по-моему, связан с солнцевской группировкой, ОПГ, но на них сразу в суд. Доказательства где? Доказательства в студию. Доказательств нет. Оштрафовали, он подал что-то на 300 тысяч, а их по 100 тысяч там оштрафовали. А кого? Немцова и там еще Милов какой-то был депутат. Вот были оштрафованы за эту как бы клевету. И газета этого Милова, она вынуждена была извиниться. Ну вот мы видим, что с этим скотчем делается. Ну вот видим сразу секса. Две жены, 10 детей. Вот так. И тоже эти три шестерки. То есть тут, конечно, невольно подумаешь, что связь с солнцем, то она вот в этих трех шестерках сидит, конечно. Доказывай, не доказывай, а три шестерки у тебя есть. Пифагор обличает, но доказательств нет, не подсуден. Все. Нету. Также вот R-связка, три двойки, нулевка, эгоизм скрытый, нулевка, логики нету. И, пожалуйста, вот так вот, вот он весь этот скотч. 60 тоже 6-го года рождения, 30 января. Тоже треугольничек характерный из нулевочек. И три шестерки, это уже, то есть крайне ненадежный человек. Это так Пифагор определяет, это не мы. Пусть он не обижается, мы его репутации не портим. А Пифагор так определяет, может быть, он улучшил эту матрицу, ходил, причащался, молился, исповедовался там в грехах. И у него, может, сейчас вообще уже чистая душа. А вначале-то было вот такая, с чем он пришел. Мы это разбираем. И работал ли он, это уже его совести дело. Работал ли он по улучшению этой матрицы. Вот и Шамаев такой. Это кто такой? Это, ну, во-первых, он художник, писатель. Молодой тоже, миллиардер. С 82-го года рождения уже миллиардер. Так вот. Чем он характерен? Вот некоторые, Екатерина, там она Екатерина, как-то ее зовут, под фамилией Тихонова идет. Но ее считают, что все, она дочка Путина. Она и похожа внешне там на Путина, все. В МГУ работает, где-то там фонд возглавляет инноваций. Вот. Туда фонд перечисляют миллиардеры, так же вот как вот дом с уточками, туда тоже перечисляют. И вот это Шамаев, значит, он неожиданно стал миллиардером тоже. На какого года? 82-го, 22-го марта. Мартовский котик. Единичка, это уже и утонченный эгоист. И у него энергетика, как у Владимира Ильича. 5 двоек. Но это ни о чем не говорит, он будет много болеть всевозможными болезнями. У него нулевка, нет здоровья. Чем больше двоек, тем больше болеет человек, если нулевка, четверок нету. Мизантропии-то у него нету, а вот с семьей не знаю, что у него будет. Вот на 4 года разница у них есть, она моложе его на 4 года. Это тоже считается неблагоприятно, надо нечетное число иметь. 1-3 года там разница, 5 лет, четное число у них ничего не спаяется. Ну, может, ребенка они родят, а дальше разойдутся. Вот у нее такая матрица. У Катерины, она вот вампиры плюс R-связка. Нулевка тоже нету логики у нее. Ну, конечно, без логики она тут поступила, может быть. И у нее привычка вообще огромное количество, привычек этих. А, ну, ей, конечно, спортом надо заниматься. У нее две единички, она скрытая эгоистка. А четыре тройки, у нее аналитический большой ум, поэтому она инновациями занимается. У нее тоже две шестерки, земленый человек физического труда. Две восьмерки под управлением непорядочных людей. Девятка есть. Ну, семерок, нулевка, да, это
и не везет. Может быть, и тут и с Шабаем уж этим не повезло, да? Ну, не знаю, посмотрим. Во всяком случае, посмотрим, да, что дает нам Пифагор. Ну и последним мы посмотрим Литвиненко. Это ректор Горного института, университета, Ленинградского горного университета, ректор. Там, где защищались вот товарищи, знаменитые диссертации свои писали. Путин, Зубков и Сечин писали там свои диссертации. Защищали. Ну вот этот Литвиненко, он закончил сам, у него альма-матер этот горный институт, и он все эти обошел горы там, долины и так далее, и дошел, был проректор по административно-хозяйственной части вначале, потом заведовал по международным связям, был проректором по международным связям, и потом его выбрали в ректоры, то есть не через вот эту ученую стезю, а через хозяйственную. Ну, кроме того, он доктор наук все-таки, он докторскую-то защитил. И там же у него и он был, защищал и Путин под его руководством, вот там, в его совете защищал. Что тоже он миллиардером стал недавно-то. Больше миллиарда у него долларов, по-моему, в этом году или в прошлом уже достиг. Он даже моложе Путина немножко, 55-й, но немножко он больше хлебнул вот этой полевой работы, поэтому выглядит он постарше выглядит Путина. Но, видно, там не занимается так особо медициной. Вот у него лояльный человек, здоровье у него хорошее, но вот нету энергетики. Две пятерки, опять же, есть, видите, и аналитический ум. То есть он для науки человек, человек науки. Восьмерка есть, но вот везения нет у него, да. Там с дочкой ему не повезло, или где там у него, да. Шестерка мизантропии у него присутствует. Ну, как у них почти у всех. Вот такой характер у этого Литвиненко миллиардера. Ну, у него пятерка, конечно, по Матильдам. Сейчас он не женатый, вот где-то у него дочь уехала. И вступила в открытую Россию. Открытая Россия — это кто-то? Юка, кто в тюрьме-то сидел, кто там, Ходорковский. То есть она стала как бы политической противницей своего отца, который за Путина. Был доверенным лицом, председателем вот этой вот предвыборной кампании вел в Питере за Путина Литвиненко этот. Это не тот Литвиненко, который в Англии отравлен был, это ректор горного института, однофамилец. Василий Стефанович, Владимир Стефанович, Владимир Стефанович, да. Не Степанович, а именно Стефанович. Так вот, правильно. Вот такие вот мы попадут в этот список, про который сейчас читал нам вот этот переводчик Гугла. Эти люди попадут в список. Что мы видим? Какой вывод-то? Что нашими вот этими всеми активами, которые переданы за рубеж оценены на 1 триллион долларов, всеми командуют в основном кто? Люди-рептилоиды или люди с R-комплексом. То есть это непростые люди. Вот, вот нас туда не пошлют командовать финансами. Ну, там же начнем раздавать там это все опять. Вклады откуда взяли, туда надо вернуть этим людям. Опять образование начнем что-то делать, медицину. А медицина она всем не нужна, она только им нужна, рептилоидам. У них четверок нет, правда? Они считают, что вы быдло должны физическим трудом заниматься. Картошку копать, там это все, нас обслуживать. А мы вот без нулевок, нам вся медицина. Все приборы, все там наука, таблетки, пипетки и фигнетки все. Вот мы эти пипетки и будем себе ставить. Они так вот решили. Поэтому так, видимо, и распределено было. Не каждому там по труду, а каждому по здоровью. Чтобы, ну, кому там слабже здоровье, там побольше. У кого посильнее, вот тот физически
Вот они не хотели работать ломиком, пошли работать к Трампу, комиками работать. Сейчас вот посмотрим, что будет в феврале. Осталось, что там, 60 дней осталось. 120 почти прошло, около 60 дней. Ну и там какой вот ответ на этот шаг, какой ответный шаг, пока еще не придумали. А тут было в августе как раз, перед тем надо уже предвыборную кампанию начинать, а у них вся эта деятельность поляризована. Может быть, из-за этого приказа, и Владимир Владимирович, вот на следующий, весь народ-то ждет, что он сейчас вот выдвинется на это, а он что-то вот этот тормоз его, может быть, вот он ждет, и как раз февраль вот здесь и с Олимпиадой-то тут закрутилось, полный конфуз с этими, с допингами, с таблетками, пипетками-то, да? И там конфуз, и там конфуз. То есть, а фигуры-то, вот они все, пешки нет, да, защищать некому. А пешки все в Сирии, там, в Украину, куда там еще пешек послать. Еще теперь Белоруссия назревает, тоже отколется. Армения уже в НАТО попросилась. В НАТО, Армения, ку-ку, как говорится, да. Вот так вот, ну, каким она, троянским конем туда пойдет, от Путина, или как она. Если не троянским конем, ну, мы пойдем троянским конем, они, наверное, думают, туда, в НАТО, да? Мы там все разузнаем, НАТО развалим изнутри. Так же, как и Украина, да? Ну, вот какой будет следующий ход? Выход какой? Будем ждать, вот, что тут предвидится. Даже вот эти все политологи, они не могут предсказать. Единственное, что вот они по финансам, по валюте предсказывают, что обвал рубля будет. К Новому году будет обвал рубля. Нам бы это не привлекать, а рубль-то он обвалится в пользу, опять же, вот этих миллиардеров-сырьевиков. Сырьевики только от этого, у них актив возрастает, они этот триллион быстро нагонят. Вот они сейчас раз, опять рубль опустят, и у них опять триллион этот образуется за очень короткое время. Ну, еще поднажмут немножко, подзажмут пенсии, подзажмут социалку, образование, медицину, там, и пенсии, и зарплаты немножко притормозят, а цены чуть-чуть повыше там. Ну, даже если народ где-то поднял, вот у тебя уже миллионы получается. Даже на картошке можно такие миллионы вот этот вот делает. Кто у нас, Лебедев, что ли, картошкой занимается, миллионер? Вот такие дела. Значит, мы рассмотрели, что первое, это пункт 241 закона, подписанного Трампом от 2 августа 2017 года о борьбе с коррупцией, международной борьбе с коррупцией, в отношении, именно пункт 241, в отношении Российской Федерации. Лично президента, впервые такое в международной практике, это как против Милошевича провозглашено, и его окружение, его ближайших связей, и вплоть до родственников самых, как мелкого, как говорится, рогатого всего родственника. Вот так. Всего доброго, до новых встреч. Все интересатее, интересатее становится нам, и мы с удовольствием слушаем теперь следующие новости. Как мы будем защищаться, как мы будем наших олигархов спасать. Вот тут сразу напрашивается, вот нам Тараскин-то, Сергей, по-моему, Викторович Тараскин, из Зеленограда, он же его президент СССР. Все. Сейчас СССР возвращается, допустим, там на почетную пенсию эту всю команду этих олигархов, этих ему собственности их в пользу государства опять реквизировать, опять вернуть народу, то есть украденную народу вернуть народу. Тараскин в Рио пока до выборов, а честные выборы, Тараскин обещает честные выборы, все. Эти выборы честные, и нам вернут триллион, вот такой вариант.
Ну, а это еще какой триллион вариант. Есть вариант Йеллоустонский вулкан, там по пути Северной Кореи идти. То есть новые вот эти вот железнодорожные дальнего следования подкатить туда. Уже пути проложить коляски туда ближе. Ну и плюс вот эту Аляску еще захватить, потому что Аляска-то она же наша. Вот это еще другой, еще Крым, да, Украину и Аляску. Вот, это второй вариант. А первый вариант восстановление СССР, поскольку незаконно была захвачена Ельцином власть. Узурпирована. Верховный Совет был отстрелян. Результаты народного референдума поперты, как говорится, попраны права народа. 80% за сохранение СССР проголосовало. Вот результат этого референдума, и надо, значит, вернуть. И тогда такие, ну, тогда вот несколько олигархов, они пострадают, но тогда нам вернут миллиард, то есть триллион. Ну и опять они те же, там же будут при деле куда-нибудь их пристроить Тараскин. На поклон к Тараскину. Или на поклон опять. А ну королевы-то нету, и она же не показывается королева. Третий вариант же к королеве, к Ротшильдам пойти. А Ротшильд скажет, надевайте фашистскую форму. Я вас поведу против Китая. Вот надевайте. Сначала захватите там это Ирак, Иран, Афганистан, всю эту бодягу, Индию и все, а потом Китай. Вот у Ротшильда такое, я только вам дам на вооружение, на хлеб с маслом и так далее, это сами зарабатывайте. Вот три такие пути. Ну, не знаю, может быть, вы тут в комментариях подскажете мне, какие еще там есть пути шахматные в этой партии, в большой игре. А может быть, это все заговор какой-то масонский, это для нас такое, для разводки публики. Задачки такие шахматные выбрасываются, а потом они где-то там на полях встречаются в разных одеяниях народов мира. Может быть, это очередная сказка народов мира, и никто их не тронет. Почему? Потому что тех же, там же мы не рассматривали, там же, может быть, тоже рептилоиды. Хотя Трамп-то сам не рептилоид, но вокруг него-то окружение-то мы не рассматривали. А английский двор, он там сплошь рептилоид на рептилоиде сидит. То есть ворон ворону, как говорится, глаз не выколет. И все такое прочее. И чувак чувака, как тут один в комментариях пишет, видит издалека. Ну, всего доброго, до новых встреч.